Bonjour chers amis, À moi. j'espère que vous me voyez. On a une petite pause, j'essaie de vous voir, mais j'ai pas pu, ce qui est très triste parce que, bon, je voulais voir vos commentaires. Alors, on commence aujourd'hui notre cours, ce sont des nouvelles, écrivez quelque chose. Alors, j'essaie de me connecter sur Facebook, mais je peux pas, comme on fait une petite présentation. La dernière fois, on a essayé de faire cette nouvelle avec sur Instagram, mais c'était génial, j'ai beaucoup aimé, mais à la fin, tout a été disparu. Voilà, je suis très triste. Bonjour, je vois déjà Nadiejda. Alors, je ne sais pas si je vais voir les autres. Bon, on va commencer. La nouvelle, c'est Lot-et-Garonne. La météorite reste introuvable et les recherches se poursuivent. Alors, новость. У нас сегодня будет интересно. Мы будем говорить про espace, это космос, метеорит. Немножко, конечно. Лексика тоже интересно, некоторые из этой лексики мы с вами уже видели, то есть это лексика, которая встречалась в предыдущих статьях, и если получится, посмотрим с вами еще и маленькое видео. Как вам слышно, видно, напишите, пожалуйста, чтобы мы могли начать, потому что, конечно же, может быть у нас какая-то задержка, так как мы с вами немножко в разных полюсах живем. Voilà, вижу уже Евгению, Татьяну. Bonjour, j'espère que tout va bien. Alors, on y va, как всегда. Сначала я читаю статью. Si vous avez le niveau B1 et plus, alors vous écoutez tout simplement, vous ne regardez pas l'article. То есть вы просто слушаете и не смотрите статью, чтобы понять, как вы ее воспринимаете на слух. Далее, если у вас, например, уровень пониже, то можете читать ее вместе со мной. И, конечно же, параллельно задавайте вопросы. Разберу всю лексику с вами и разберу с вами всю грамматику, которая мне показалась интересной. Alors, on y va. La première partie. Accueil, planète, Lot et Garonne, la météorite reste introuvable, les recherches se poursuivent. Espace. Elle a été aperçue le 27 février dernier par plusieurs témoins et caméras. Publiée le 9 mars 2021 à 16h20, mise à jour le 9 mars 2021 à 16h20. 9 commentaires, 42 partages. Et voilà, vous avez une petite photo avec l'illustration de la météorite avant sa désintégration dans l'atmosphère. Elle reste pour l'instant introuvable. La météorite, repérée le 27 février à 22h45 par plusieurs témoins et caméras, dont celle de la ferme des étoiles à Moreau, dans le Gers, n'ont toujours pas été retrouvées dans le département du Lot-et-Garonne, près de Lyon. Les recherches effectuées sur le terrain le week-end dernier n'ont rien donné, explique dans un communiqué ce mardi le réseau participatif Vigiciel, porté par le Muséum national d'histoire naturelle et à l'association À ciel ouvert Ferme des Étoiles. Une petite équipe, a pris le relais en ce début de semaine pour prolonger les recherches. D'autres suites seront envisagées prochainement, en fonction des conditions d'avancée de la mission. Les personnes souhaitant participer à de futures recherches peuvent le faire uniquement sur inscription à partir du site Vigiciel et seront recontactées par la suite. Les riverains sont toujours invités à ouvrir grand les yeux. Si vous pensez avoir trouvé la météorite, vous êtes conviés à faire part de votre trouvaille en joignant photos et coordonnées GPS. Et voilà. Alors, à mon avis, le plus difficile ici, ce sont les noms des endroits géographiques. Alors, скажите, пожалуйста, как хорошо вы понимаете эту статью на данный момент от 1 до 100 в процентном соотношении? Parce que nous allons maintenant travailler le vocabulaire et beaucoup de détails, et vous allez voir déjà la différence entre les deux.
Alors, et bon, on va commencer. J'espère que vous avez votre document. Sinon, vous allez voir ce que j'ai moi. C'est tout sur l'écran, c'est pas trop compliqué. Alors, la météorite, j'attire votre attention au fait que le mot la météorite est du féminin. Посмотрите, пожалуйста, слово метеорит в французском языке женского рода. И у нас в документе вы видели, что под иллюстрацией там как раз-таки была опечатка. Опечатки встречаются достаточно часто, новости пишутся очень быстро, и бывает такое, нужно запомнить там. И иногда это замечают. Тут не одна опечатка, тут еще есть, например, слово коммюнике, это сообщение какое-то, например, какое делает пресс-атташе или какой-то человек, который за связи с публикой ответственен, например, у звезды какой-то или у политика, и он тоже делает коммюнике, то есть сообщение. И там они в статье забыли вот это акцент aigu поставить, но не забыли, а опечатались. То есть вы на это тоже обратите внимание. Так вот, la météorite, метеорит. Дальше. Les recherches se poursuivent. Глагол продолжаться. Вот такой интересный, тоже уровень B1 и выше. Se poursuivre. Спрягается так же, как глагол suivre. Les recherches se poursuivent. Глагол возвратный. Далее. Un témoin. Témoin – это свидетель. Un témoin. Voilà. Дальше. Repérer – это что-то заметить, найти. И когда мы используем глагол repérer, имеется в виду, что что-то было сложно заметить. Например, можно repérer un visage dans la foule. Какое-то лицо можно выделить, вычленить, увидеть в толпе, потому что в толпе много лиц, и нужно его repérer. И так далее. Какие-то данные, которые сложно достать, тоже можно repérer. И тут в небе, в звездном, увидели метеорит, заметили. Вот, то есть как заметить. Ensuite, effectuer les recherches. Le verbe effectuer – это глагол делать, осуществлять. То есть очень часто, кстати, когда вы будете писать какие-то работы на уровне B1 и выше, письменные, можно глагол faire заменить на effectuer. Не всегда, но часто. Так что вы подумайте, можно или нет, чтобы, например, лучшее какое-то впечатление произвести. Не в обыденной жизни, а, например, именно когда вашу работу письменную будут оценивать. Потому что также будут оценивать и словарный запас. И когда вы используете глагол effectuer, то покажете, что у вас словарный запас широкий. Un communiqué – это сообщение какого-то официального лица. Une équipe – это команда. Une équipe. Команда может быть футбольная, в данном случае команда, которая занимается поиском метеорита. Prendre le relais – это брать эстафету. В данном случае, когда мы понимаем, что вот эти вот люди, которые ищут метеорит, работают без остановки. Одна команда приходит, другая сдает, например, тоже пост, приходит и так далее. То есть без пауз происходят вот эти поиски. Prendre le relais. Prolonger les recherches. Продлевать поиски. Этот глагол похож на наш русский глагол, который в юриспруденции точно так же в договорах каких-то используется, например, пролонгировать, но почему-то мы его редко используем. То есть можете себе такую ассоциацию выстроить и запомнить, чтобы, опять же, красивее говорить и красивее, например, письменный язык тоже сделать. Ensuite, la mission. Это как миссия переводится, и фильм тоже «La mission impossible» и так далее. Французы его очень любят, но мы почему-то не часто это используем. Миссия для нас – это что-то, например, у какой-то компании может быть миссия или что-то в таком духе. Здесь они его более в таком мирском значении используют. Мои друзья, которые ездят куда-то за границу, просто по работе какой-то проект небольшой, они тоже это будут миссией называть, то есть миссион. И здесь миссия – найти камушек. Метеорит, конечно, это очень интересное дело, но вот прям у нас почему-то более глобально в нашем менталитете миссия. Миссия может быть на всю жизнь у нас, а тут, в общем, на пару недель. Ensuite, un riverain, это мы с вами видели в предыдущей новости, это житель, и в основном это житель, если где-то есть какой-то водоем, море, прибрежный, морской житель, вот. Une trouvaille, находка, от глагола trouver, то, что нашли, une trouvaille. Des coordonnées GPS, координаты, joindre des photos, прикрепить фото. И alors, c'est très intéressant, le verbe joindre, вы его почему-то плохо запоминаете, большинство из вот, людей, с которыми я встречаюсь, но он у нас часто вообще появляется, особенно вот в нашу информационную эру,
То есть je vais envoyer des photos, например, прикрепить файл к почте. Или je vais envoyer, например, кого-то, друзей тоже можно, например, в какой-то конференции тоже кому-то присоединиться. Это тоже je vais envoyer. В принципе, и в жизни настоящей тоже можно je vais envoyer, je vais envoyer кого-то. Так что запоминайте. И если у вас есть возможность, вы уже свою почту выучили, я думаю, хорошо, вот, то есть интерфейс, можете переключить вот там Яндекс, не знаю, можно или нет, но вот, например, у меня есть французская почта, и там визуально все точно так же организовано, можете новый ящик завести, если не переключается предыдущий, и уже вы там все поймете. Или же, например, вы можете YouTube, Facebook, YouTube, в принципе, любую социальную сеть на французский тоже переделать, и вы увидите все это. Je vais envoyer une photo, je vais envoyer une pièce. Они говорят, pièce — это как бы какой-то файл или какой-то вообще дословно кусочек. Но вы можете вот так вот запомнить эти слова, пользуясь этим целыми днями. Давай часто произнесем очень четко и красиво, и по-французски. La météorite, les recherches se poursuivent. Se poursuivre. Обратите внимание, что губы касаются нижней губы, зуб. В. Se poursuivre. Почему-то на нос часто так размазывается немножко эта буква, этот звук. Un témoin repéré, repéré, effectuer les recherches. Un communiqué, чтобы у не было никому, даже не произносится нуке, а некоторые все-таки как-то пытаются немножко на у, чтобы у четко-четко было. Un communiqué, une équipe, слитно, une équipe, как одно слово. Prendre le relais, и le, и re, открытый округленный рот. Prendre le relais. Prolonger les recherches, prolonger les recherches, la mission, un riverain, une trouvaille, des coordonnées GPS, joindre des photos. Alors, dites-moi s'il vous plaît si ça va et si vous me suivez. Alors, все ли хорошо, успеваете ли, все ли понятно? Какие-то, может быть, вопросы по лексике есть? Alors, s'il n'y a pas de questions, сейчас посмотрим сразу с вами грамматику. Это нам очень поможет понять эту статью лучше. И потом я переведу эту статью. Давайте сейчас, может быть, перевести ее сразу. Я прям думаю, переводить ее сразу или нет. Alors, s'il vous plaît, est-ce que vous me voyez et m'entendez? Такая пауза большая, что я даже не уверена, что вы меня слышите и видите. Tout va bien, super, c'est génial. Я себя чувствую очень одиноко, когда между нами такая временная пауза. Прям как в фильме «Дом у озера», мне кажется. Мне кажется. Voilà. Mais bon, on y va. On y va. И вы мою презентацию тоже видите, потому что для себя я не двигаюсь, вообще ничего не происходит. И, в общем, такие вот дела. Alors, сейчас я вам тогда, давайте переведу все дословно в статье, и потом мы с вами грамматические моменты посмотрим, они будут нам интересны. Самые сложные, конечно же, тут такие вот будут пассажи, где много географических названий и названий вот этих вот ассоциаций, фермы, например, «Les Étoiles», звездная вот эта ферма, там такие предложения будут немножко заговариваться, но в общем справимся. Первое. Accueil – это главная страница. Accueil – мы часто это слово видим, слышим. Глагол accueillir – принимать кого-то. Здесь, то есть вы когда на accueil нажмете, будет самое важное. Planète – это как раз-таки рубрика. Рубрика «Планета». Титр – Lot-et-Garonne – место. Метеорит –
остается ненайденным, даже так, вот знаете, introuvable, даже невозможно его пока найти, и поиски продолжаются. Espace переводится как пространство, или же в данном случае как космос. То есть, раз мы говорим о метеорите, значит, тема у нас космос. Она была замечена, но она метеорит, 27 февраля последнего, то есть последний 27 февраля, не прошлого года, а в этом году, то есть, многими свидетелями и камерами. Опубликована статья 9 марта 2001 года в 16:20 и обновлена 9 марта 2021 года в 16:20 уже. 9 комментариев и 42 человека поделились этой новостью. Вот у нас фотография и иллюстрация метеорита, тут женский род une météорite, перед тем, как она sa désintégration, интеграция, как бы, вот что-то, интегрите, это полное, а предлог, вот этот вот, не предлог, а префикс, приставка «де» — это значит наоборот. «Дезинтеграцион» — это значит разрушение в атмосфере. То есть фотография этого метеорита перед тем, как оно, как она, он в русском, разрушился в атмосфере. И дальше мы опять начало этой статьи, вот титр повторяем. Он остается все еще не найденным. Метеорит замечены 27 февраля в 22:43 многими свидетелями и камерами, и тут теперь к камере относятся, одна из которых, то есть камер, это ферма звездная в Муру, место в Жех, то есть место. Дальше. Не было все еще найдено в департаменте Лот и Гарон возле Эгию. Осуществленные поиски на местности в последний уикенд, то есть прошлые выходные, ничего не дали, объяснил в сообщении в этот вторник, или тут у нас как бы сеть партисипатив, вот это вот партисипатив, сеть, в которой участвуют, наверное, несколько организаций людей, которая называется Вижисель. Вижисель, то есть Вижисель, это нам передается значение того, что за небом следят. Да, Вижисель, вот так можно перевести, то есть небо под наблюдением, вот эта вот сеть, в которой участвуют несколько ассоциаций, наверное, людей, называется именно так, и они занимаются небом. Смотрите, тут немножко такой синтаксис сложный. Если это сделать более понятным, то получится. Le réseau participatif Vigiciel explique dans un communiqué que les recherches effectuées sur le terrain le week-end dernier n'ont rien donné. То есть это réseau, эта сеть объясняет, что на прошлой неделе, в общем, никаких, на прошлых выходных никаких результатов не было. Вот. И тут дальше тоже это все имя собственное. Ассоциация «Ciel ouvert» под открытым небом, «Ferme des étoiles» — «Ферма звездная». То есть там какая-то организация, вообще эти организации, они занимаются тем, что исследуют небо. Вот, это вам нужно запомнить. Vigiciel и Ferme des Étoiles. Voilà. Дальше. Маленькая команда, еще одна маленькая команда, приняла эстафету, дословно взяла эстафету, да, в начале этой недели, чтобы продолжить поиски. Другие какие-то дальнейшие действия, suite, это продолжение, будут даже как предприняты, но о визаже это пока такая идея, то есть о дальнейших действиях будут думать в скором времени и en fonction de, в зависимости от условий достижения миссии, то есть вот в зависимости от того, чего они добьются, будут дальнейшие действия обсуждаться, обдумываться. Люди, которые желают суетон участвовать в будущих поисках, могут это сделать только по записи на сайте Vigiciel, и их дальше, с ними дальше свяжутся. И seront recontactés par la suite, это у нас пассив. Les riverains, жители вот этих вот мест, будут также приглашены широко открыть глаза, то есть внимательно смотреть. Если вы думаете, что вы увидели, точнее нашли метеорит, вы приглашены поделиться вашей находкой. Каким образом? Прикрепляя фото и координаты GPS. То есть они проанализируют, действительно ли это метеорит, и согласно GPS, там мог быть он или нет. Voilà. Alors, les questions. Скажите, пожалуйста, какие у вас вопросы есть? Alors, вопросы. Est-ce que vous avez des questions?
J'ai compris pourquoi je bougeais pas. Alors parce que je m'y impose un truc. Если вопросов нет, можете назвать, просто поставить плюсик, и мы тогда продолжим. Voilà. Alors, on y va. И теперь мы с вами будем смотреть грамматические такие небольшие нюансы, которые, я надеюсь, помогут вам эту статью еще лучше понять. Alors, видите, 22 пункта. Rester introuvable. Rester, я выбрала этот глагол, их называют еще глаголами такими полусвязками. Почему? Потому что у нас есть такие связки, как avoir être, которые смысла не несут практически. А здесь все-таки смысл остается, да, остается не найденной даже. Сейчас я про глагол скажу и потом к прилагательному приду. То есть rester. И таких глаголов есть несколько, которые сочетаются с прилагательным и как бы характеристикой служат. Rester introuvable, sembler intéressant, paraître bon и так далее. То есть вот эти вот полусвязки, которые именно в связке с прилагательным хорошо работают и какой-то новый смысл привносят. Далее, прилагательное «introuvable». Вот эти окончания «able» у глагола, у прилагательного от глагольного, они как раз-таки помогают нам образовать такое прилагательное, которое показывает нам, что с каким-то предметом или, например, человеком можно какое-то действие совершить. Например, здесь «trouvable» – то, что можно было бы найти. Префикс, вот эта приставка «а» – «не». То есть показывается, что, скорее всего, этот метеорит, даже вот как все его еще невозможно найти. Но это, в принципе, не удивительно, потому что он совсем маленький. Мы с вами посмотрим, я надеюсь, видео у нас удастся посмотреть его. И он такой маленький, я не знаю, мне кажется, его так трудно найти. Он действительно «untrouvable», тот, который нельзя найти. И, по-моему, много достаточно метеоритов уже падало на Францию. Часто они достаточно падают, не только на Францию, на территорию России тоже. И их практически никогда не находят, потому что они уж очень маленькие, и, конечно же, трудно отличить от обычных камушков. Вара. И, конечно, мы с вами знаем много слов, которые так у нас образованы. Например, слово телефон c'est un portable, потому что он раньше был телефон portable, потом телефон убрали, и осталось только portable, это как телефон, который можешь носить с собой. Точно так же компьютер тоже, ordinateur portable, ноутбук. В зависимости от контекста будет понятно, portable вы про что говорите, про телефон или про компьютер. То есть то, что можно носить. Или, например, не только able, например, и able тоже может. Например, comprehensible, то, что можно понять. Faisable, то, что можно сделать. Например, вам какую-то задачу дают, вы говорите, вывеси faisable, да, я могу это понять. Если, например, точнее сделать, если, например, какая-то еда, но обычно говорят так про невкусную еду, если какая-то еда прям совсем невкусная, но есть надо, и, в принципе, вот когда мы в русском говорим «есть можно», то они говорят «c'est mangeable». Ну, то есть, как бы, без особого удовольствия, но почему нет? Далее, глагол «se poursuivre». Запомните, пожалуйста, «продолжаться». «Les recherches se poursuivent» у нас было с вами. Возвратный глагол продолжается, и в русском тоже продолжаться. Ensuite, elle a été aperçue par plusieurs témoins. Она была замечена многими свидетелями. Во-первых, здесь, что меня интересует, это пассив. Elle a été aperçue. То есть пассив у нас когда используется? Когда у нас объект важнее, чем тот, кто выполняет это действие, правильно? Получается, elle a été aperçue. Можно было, конечно, здесь сделать активную фразу. Он l'a aperçu. И видите, глагол apercevoir был бы в passé composé. В пассиве глагол être будет в passé composé, то есть a été. И дальше participe passé aperçu, который согласуется с подлежащим. Подлежащее здесь la météорит женского рода, поэтому aperçu женский род, вот e выражается. И далее у нас уже вводится agent de l'action, тот, кто действие выполняет. И он вводится у нас здесь предлогом par, кем был замечен, или в данном случае замечена метеорит, да, женского рода в французском. Par plusieurs témoins. На plusieurs témoins тоже хочется обратить внимание. Нам не нужен здесь артикль, потому что если вы у нас учитесь, вы можете посмотреть, у меня есть отдельный урок про не урок даже, а марафон про артикли и детерминанты. Вот как раз-таки там я говорила, в основном детерминанты не сочетаются с друг другом. Нам уже plusieurs хватает для того, чтобы все понять. Артикль ничего нового бы тут не добавил, так что артикль нам не нужен. Plusieurs témoins. Дальше, тоже у нас из марафона тема. Témoins et caméras, photos et coordonnées GPS.
Видите, нет артиклей. Я вам говорила, когда перечисление идет, то артикль не ставят часто. И вот тут как раз таки свидетели и камеры, фотографии и координаты. Вот так вот именно использовать. Дальше, pour l'instant, запомните, на данный момент, pour l'instant, часто они используют, je ne sais pas pour l'instant, voilà, on va voir, on va le faire pour l'instant, comme ça. Давай на данный момент сейчас так будем делать, а потом будем как-нибудь по-другому. Ensuite, dont, celle de la femme des étoiles. Предлог «дом» – это относительное местоимение, которое заменяет у нас какое-то дополнение во второй фразе, и это дополнение было использовано с предлогом «де». Как все относительные местоимения, это сделано для того, чтобы не повторяться. Если бы мы повторялись, например, мы бы еще раз сказали «la caméra». То есть здесь мы этого не хотим делать. Вот если вы фразу опять посмотрите, вы поймете, что «дом» заменяет именно камеру. И посмотрите, пожалуйста, точно так же «celle». «Celle» — это указательное местоимение, использованное для того, чтобы не повторять то же слово «камера». Например, «дом la caméra de la ferme». Ну, это, опять же, «les caméras», «plusieurs caméras vues», там, да, и опять же, «la caméra de la ferme». Слишком много вот этого слова «камера», и они предпочитают этого не делать. И, конечно же, нужно посмотреть вообще все вот эти вот указательные местоимения, как они функционируют во фразе. Вы можете, кстати, у нас на YouTube посмотреть бесплатный урок, который в общем доступе есть про них. И про дом тоже там есть два урока. Например, ты какую берешь, например, какую ты берешь сумку? Мою или мамину? Условно, да, там сестра спрашивает. Это будет «quel sac tu prends? La mienne ou celle de maman?» Сумка – это мужской род, получается «le mien» или «celui de maman». Не скажут «сумку» или просто «de maman». Это по-русски «мамину». Именно нужно вот это указательное местоимение добавить. Это вы заметите, если будете много слушать то, как вот французы говорят, фильмы и так далее. Это для уровня B1 и больше. Так что если вы пока не дошли до этого уровня, не обращайте внимания, скоро это придет. Ensuite, près de – это такая препозитивная конструкция. То есть, видите, два у нас тут предлога. Près de – не просто de, а près de. Это нам важно, потому что у нас есть таких несколько, например, au sujet de, le long de и так далее. Когда фразы с такими предлогами у нас есть, тем более сложные фразы, они будут влиять на какую-то, например, конструкцию. Я вам потом про это расскажу как-нибудь. Сейчас не буду, но в общем запомните. Près de, à côté de и так далее. Вместе их всегда употребляйте. With, le week-end dernier и ce mardi. Много раз вам об этом говорила. По-французскому, когда мы говорим в этот вторник, в эти выходные, в прошлые выходные, видите, мы всегда употребляем предлог. В. По-французскому такого нет. Le week-end dernier, ce mardi, в этот вторник, или просто mardi, можно сказать. То есть ничего не надо, запомните об этом. Дальше. Le musée d'histoire, да, le musée national d'histoire. Там у нас, правда, было le museum. Bon. Но это le musée national d'histoire я взяла, потому что мне нравится слово d'histoire. Тоже у нас есть марафон. Я вам опять рассказываю. Те, кто смотрел, лучше запомните. Когда у нас существительное не само по себе такое независимое существительное, а служит для характеристики другого существительного, то есть фактически играет роль прилагательного, то мы у него не ставим артикля. Тут как бы получается не «мюзе истории», а «мюзе исторические», «le musée d'histoire». И иногда бывает, тут нельзя сказать, почему они не сказали «historique», а «d'histoire». Трудно, то есть вот вошло в употребление именно таким образом. Так они это и назвали. И бывают такие моменты, что иногда даже какие-то очень похожие вещи в одном они употребляют с артиклем или прилагательное, а в другом, например, без артикля и с «de». Я всегда привожу такой пример, как концерт. «Le concert de jazz» – джазовый концерт. Но почему-то «le concert de la musique classique». Но мы в русском тоже говорим «джазовый концерт», но концерт классической музыки. Le musée de, pardon, le concert de jazz et le concert de la musique classique, или un concert. То есть это очень много как раз-таки с артиклями, когда мы общаемся, зависит от употребления. Больше будете слушать, больше будете анализировать, сами будете чувствовать и запомните. Дальше выражение «à ciel ouvert» под открытым небом. «À ciel ouvert». Ensuite, запомните, в начале этой недели «en ce début de semaine». «En ce début de semaine». Ensuite, pour prolonger le recherche, здесь мне нравится предлог pour и дальше инфинитив. Когда кто-то говорит о своих же целях,
или кто-то говорит про кого-то, и у этого кого-то есть цели, мы используем предлог pour и prolonger. Например, je fais cette nouvelle pour vous expliquer le vocabulaire de cet article. Я делаю, вот это, организую эту новость для того, чтобы объяснить вам. Я делаю, и я хочу вам объяснить. То есть, когда подлежащие в двух предложениях совпадают. Je le fais pour vous expliquer. Потому что есть другие конструкции. Вот это можно pour plus infinitif использовать только когда такая ситуация. Когда подлежащие разные, то есть кто-то делает что-то, чтобы что-то другое случилось, то там у нас идет конструкция pour que. Мы с вами это тоже видели. Но, например, я это делаю, чтобы вы выучили. Видите, я делаю, чтобы вы выучили. Тут два разных подлежащих. Получается с субжунктивом pour que. Je le fais pour que vous appreniez le vocabulaire, pour que vous parliez mieux français и так далее. Разницу эту учитывайте. Это тоже от уровня B1 тема. Ensuite, d'autres suites. Мы с вами это видели в 25-й статье и не только во многих других. Я вам рассказывала про прилагательное autre, другой. У нас есть прилагательное autre, которое может переводиться другой, второй, другие, остальные. Например, сначала единственное число. Вот я всегда привожу какие-то банальные примеры. Вот у меня конфетки. У меня есть две конфетки. Un bonbon, я съела. И хочу вторую. Я скажу тому, кто бы тут мог бы быть, я скажу, donne-moi l'autre bonbon. Дай мне, пожалуйста, другую конфетку. То есть вторую я тоже хочу съесть самостоятельно. И, то есть здесь оно, l'autre, pardon, переводится как вторая другая. И поэтому это с определенным артиклем употребляется. Потому что, когда я говорю другую, сразу понятно, о чем речь. У меня всего их было две. Точно так же во множественном числе. Когда мы говорим с определенным артиклем, les autres, мы имеем в виду остальных. Например, у нас было 10 человек. 3 человека пошли, например, в ресторан есть пиццу, а другие 7 пошли есть суши. И мы говорим, nous allons manger des pizzas, и les autres, а остальные, вот от наших 10, понятно, что 7 осталось, vont manger des sushis. То есть, а когда un autre, это, например, у меня есть конфетка, мне кто-то дал какую-то конфетку, конфеток много разных лежит в какой-то там вазе, я съел конфетку, мне эта конфетка не понравилась, и я говорю, mon j'aime pas, donne-moi un autre bonbon, я это не люблю, дай мне какую-то другую конфетку, вот это не надо, мне другую надо, это мне не понравилось. Ну, может, я не скажу, что прям совсем не понравилось, я буду вежливой, но, в общем, попрошу другую. И это будет un autre bonbon, какую-нибудь другую, здесь неопределенным артиклем. И d'autre – это когда какие-то другие. И обратите внимание, что тут функционирует, применяется правило вошля, когда мы говорим не de, а de апостроф или de. Это когда прилагательное во множественном числе предшествует существительному во множественном числе. То есть d'autre suite, d'autre, например, d'autres garçons, d'autres participants. Здесь у нас, видите, вот 16-е, de futur recherche, тоже прилагательное во множественном числе, у существительного во множественном числе, мы не ставим de, ставим de. Это отдельное правило, я про много про это говорила, в марафоне это есть. Так вот, это значит, например, у вас какой-то большой коллектив, и вы за что-то голосуете, и, например, certaines personnes sont pour la décision, некоторые люди за это решение, d'autres но se sont pas exprimés, другие не выразились никак, и les troisièmes voilà, sont contre, и еще какие-то против. То есть, получается, какие-то d'autre, мы не говорим про остальных, мы даже не знаем, сколько их, может быть, там 3 человека вообще никак ничего не сказала. То есть, это просто какие-то другие. Voilà. Есть люди, которые любят, например, авокадо, есть люди, которые не любят авокадо, другие не любят, то есть другие, не все остальные, люди не делятся на тех, кто любит авокадо, и тех, кто не любит, это просто другие какие-то. И это поэтому с неопределенным артиклем употребляется. Ensuite, en fonction de, это в зависимости от. То есть вы можете по-разному, конечно, это употреблять, это достаточно такая все-таки уже лексика для уровня B1 и выше. Например, en fonction du temps, on va planifier, on va penser, on va projeter quelque chose, par exemple, de vacances. Voilà. То есть, в зависимости от погоды, будем планировать уже какие-нибудь там выходы, каникулы, etc. То есть, en fonction de, запомните. И, конечно же, тут интересный предлог en тоже есть в марафоне, когда я им говорила, что с предлогом en и дальше существительно, когда идет, очень-очень часто, не всегда, но очень часто не идет никакого артикля.
Ensuite, participer à, прошу вас запомнить именно этот глагол с этим предлогом. Participer à quelque chose. Je participe à quelque chose. Вот, да, я рассказывала вчера, что я je participe à la francophonie. У нас скоро будет франкофония, праздники, которые всегда берут место, то есть проходят в конце марта. Мы будем праздновать, начиная с 20 марта. И 27-28 на базе библиотеки иностранной литературы, франкотеки, в общем, будет очень-очень интересно, различных много лекций, мероприятий и так далее, и будут живые мероприятия также, на них нужно будет регистрироваться, они будут 28 марта, я буду выступать с 15:30, наверное, до 17 где-то приблизительно, да, где-то до 17 с лекцией интересной, чтобы вас мотивировать учить иностранные языки. Так что приходите. То есть, je participe à la francophonie, je participe à une conférence. Запомните, участвовать в чем-то. Ensuite, de future recherche, уже сказала, во множественном числе с прилагательными, которые у нас ставятся перед существительным, не ставится артикль de, а ставится de. Ensuite, sur inscription, sur inscription, не sur l'inscription, тут я исправлю, без артикля, как статья, sur inscription, ну, в принципе, sur inscription тоже я слышала такое. Это значит только по записи, ну, не только, а просто по записи, что, например, кстати, pour participer à la conférence qu'on organise, il faut, c'est sur inscription, il faut s'inscrire, je pense, à partir du site de la Francothèque. Voilà. То есть нужно будет обязательно зарегистрироваться на это мероприятие, потому что ограничения существуют, и там будет мало мест, то есть, поскольку не всех можно запустить в зал, там ограниченное количество людей. Все места нельзя будет занимать, там, по-моему, 50%. Alors, ensuite, à partir du site, вообще, à partir de, это начиная с, мы говорим, например, à partir de la semaine prochaine, je vais faire du sport. На следующей неделе, начиная с следующей недели, я буду прям спортом заниматься каждый день. Вот, это, а здесь как является в пространственном таком значении, что из сайта, на сайте можете вы зарегистрироваться. Такое интересное употребление. Дальше. Par la suite в продолжение. То есть что за, будет следовать? Par la suite, например, вы сначала зарегистрируетесь, и par la suite on va vous recontacter. И с вами дальше свяжутся. Просто вот дальше. Être invité à faire quelque chose. Invité à faire quelque chose. Быть приглашенным делать что-то или приглашать делать кого-то что-то, нужно запомнить, что здесь предлог «а». Например, «je vous invite à participer à, aux journées de la francophonie, à la francothèque et à la bibliothèque de la littérature étrangère au domino». Ça sera très intéressant. Voilà, «je vous invite à ma conférence, par exemple». Ensuite, faire part, это поделиться чем-то. Но поделиться не поделиться, я даю кусок своего торта, а, например, поделиться информацией какой-то. И поэтому, например, извещение – это тоже faire part. Или приглашение, например, о том, что, там, например, на свадьбу поделиться, что вот свадьба будет или ребеночек родился, тоже это faire part. И gerundif, глагол joindre, который мы с вами видели, прикреплять, а здесь прикрепляя как? Прикрепляя фото и координаты. En joignant des photos et coordonnées. У нас вот этот gerundif образуется от первого лица множественного числа, от ну, основы, окончание ant и плюс un. Конечно же, для этого нужно знать, как у нас глаголы в настоящем времени спрягаются. Например, глагол joindre – это «nous joignons». Тут понятно, и поэтому «en joignant» прикрепляю. Глагол «faire» – «nous faisons» значит «en faisant», делая что-то. Глагол «écrire» – «nous écrivons» значит «пиша», что-то в русском так не говорим мы, но «en écrivant», читая что-то – это «nous lisons», «en lisant». То есть вы это можете спокойно употреблять в различных значениях. Alors, s'il vous plaît, vos questions, allez-y. Быстро говорю. Alors, s'il vous plaît, les questions. Если вопросов нет, сейчас вам прочту все этот, весь этот документ еще раз, и вы уже посмотрите, кажется, как хорошо понимаете. Потом вам дам
Опять же, не обещаю, сейчас посмотрим, как техническая возможность будет. Посмотрим с вами видео. On y va. Alors, je lis et vous écoutez. Если у вас уровень больше B1, значит, вы слушаете и просто слушаете, сколько вы поймете. Accueil, planète. Lot-et-Garonne, la météorite reste introuvable. Les recherches se poursuivent. Espace. Il a été aperçu le 27 février dernier par plusieurs témoins et caméras. Bon. Et il reste pour l'instant introuvable. La météorite repérée le 27 février à 22h43 par plusieurs témoins et caméras, dont celle de la ferme des étoiles à Mourou, dans le Gers, n'a toujours pas été retrouvée dans le département du Lot-et-Garonne, près d'Aiguillon. Les recherches effectuées sur le terrain le week-end dernier n'ont rien donné, explique dans un communiqué ce mardi le réseau participatif Vigiciel et à l'association à ciel ouvert, ferme des étoiles. Une petite équipe a pris le relais en ce début de semaine pour prolonger les recherches. D'autres suites seront envisagées prochainement en fonction des conditions d'avancée de la mission. Les personnes souhaitant participer à de futures recherches peuvent le faire uniquement sur inscription à partir du site Vigiciel et seront recontactées par la suite. Les riverains sont toujours invités à ouvrir grand les yeux. Si vous pensez avoir trouvé la météorite, vous êtes conviés à faire part de votre trouvaille en joignant photos et coordonnées GPS. Alors dites-moi s'il vous plaît si vous avez tout compris. Alors, quelles questions vous avez et quelle est la différence entre comme, en fait, le pourcentage, oui. Au début, combien vous comprenez et combien vous comprenez maintenant? Voilà, ça c'est très très important. Donc, скажите, пожалуйста, какая еще разница у нас между тем, как вы понимали и как вы понимаете сейчас? Тоже очень интересно, потому что прогресс должен быть. Конечно же, грамматически вот эти вот моменты нужно осознать. Разные тут моменты есть. Если вообще непонятно, о чем вот я говорю, к чему это относится, значит, просто время не пришло. Так как этот документ такой мультиуровневый, то есть получается какие-то вещи, которые вот вы хватаетесь за то, что именно для вашего уровня. Не надо на все. Это может быть вообще, знаете, вы только начали, это тоже может быть полезно, вы будете просто читать. И уже вы будете учиться читать. То есть это неплохо. И вы учите несколько слов. Если уже уровень B1 и B1+, то, конечно же, желательно все понять и все выучить. Супер! Гениально! И давайте теперь мы с вами попытаемся посмотреть ролик, который я приготовила. Это как раз-таки новость, я его немножко остановлю. И смотрите, в этом ролике мы с вами, я надеюсь, услышим какую-то лексику, которая нам также, вот то, что мы видели с вами в ролике, не в ролике, а в статье, она у нас и появится. Давайте послушаем чуть-чуть, и вы мне скажете, как хорошо вы это слышите. Le spectacle n'aura duré que quelques secondes. Dans la nuit de samedi à dimanche, un bolide traverse le ciel français avant de... Скажите, пожалуйста, хорошо слышно? И тогда мы с вами... Конечно же, мы не будем... Я не буду вам переводить теперь это видео, но какие-то слова для вас уже будут более знакомы, тем более вы уже, что называется, в теме. Вы хорошо понимаете, о чем идет речь, так что вам будет лучше это... все воспринимать. И, конечно, будет приятно услышать те слова, которые вы не слышали до этого, и географические названия тоже, и понять, о чем идет речь. On y va, on y va. Sa chute dans le Lot-et-Garonne. Quelques témoins, chanceux, assistent au phénomène. Ça venait du ciel, une énorme boule qui a traversé le ciel de façon silencieuse et une boule incandescente, pas de traînée, un petit soleil gros comme une demi-lune et très bizarrement, elle a disparu d'un coup sans s'amoindrir. C'est donc ce que les gens ont vu. Et смотрите, вам тут показано, где это вообще у нас находится. Видите, Nice, Marseille, voilà. Membre de ciel vigie. Вот то, что мы про CLVG, про организацию вот это говорили. И еще были слова такие, как la météorite, voilà, и encore bon, le ciel, еще какое-то слово, которое я хотела сказать, и забыла, сейчас еще услышим дальше.
А témoin, pardon, témoin, еще свидетель, вот это вот. Наше слово, которое мы с вами только что в статье видели. Ont vu. Samedi soir, c'est l'énorme étoile filante qui était associée à ce gros caillou qui est rentré dans l'atmosphère. Et ce caillou-là, il venait des zones... Тут плохо слышно, но слово «l'atmosphère», «qui est entré dans l'atmosphère» и так далее, то есть это тоже слова можно как-то вычленить. Можете попросить потом, если вдруг вам интересно это видео, под в комментариях, по-моему, мы вышли. Zone externe de la ceinture d'astéroïdes entre Mars et Jupiter. À Clairac, la chasse à la météorite a déjà commencé. Le but, retrouver la pierre encore fraîche, exactement telle qu'elle était dans l'espace. Là, si vous touchez une météorite qui a 4,5 milliards d'années, c'est l'objet le plus vieux que vous pouvez trouver sur la Terre. Et c'est ça qui nous intéresse, c'est d'avoir un matériau très primitif qui va nous permettre de comprendre en fait mieux comment s'est formé notre système solaire. Une météorite de 150 grammes à peine, grosse comme une noix, tombée dans un périmètre de 3 km². Elle... Смотрите, grosse comme une noix, какой-то маленький камешек, который размером с орешек, упал в периметре 3 километра, то есть поэтому я вам говорю, что она такая маленькая. Он. Fonction de Clairac, aiguillon et Nicole. Autant chercher une aiguille dans une botte de foin. Voilà, autant chercher une aiguille dans une botte de foin. Это все равно, что искать иголку в стоге сена. Вот. Aiguillon, мы тоже с вами видели. Les passionnés comptent sur les habitants. Honnêtement, c'est passé ça pas chez vous. En fait, on a mis des trucs assez larges, mais c'est donc il y a des chances que ça soit dans votre jardin. Donc, si vous regardez, des petits bouts de cailloux, ouais, c'est ça. Ouais. On peut aussi faire confiance aux gens dans leur quotidien. Regardez dans leur jardin, aux abords des chemins qu'ils empruntent pour se promener le week-end ou le mercredi quand il fait beau comme ça avec les enfants. Donc, regardez vraiment partout. En fait, être curieux, ça peut être là à 5 mètres de nous, comme ça peut être encore à 500 mètres dans une autre direction. Une battue sera organisée ce week-end pour tenter de réaliser l'impossible. La dernière météorite trouvée en France l'avait été il y a de cela plus de 10 ans et elle pesait plusieurs kilos. Voilà, la dernière météorite нашли во Франции более 10 лет назад et там было много килограмм, а это совсем малюсенькое. Voilà, voilà, voilà. Alors, c'est ça la nouvelle. Alors, c'est ça la nouvelle. Думаю, что если посмотреть еще какие-то именно об этой новости, вы можете в YouTube забить, что вот это Lot-et-Garonne, la météorite, и, в, например, в Google забить эту же новость, Lot-et-Garonne, la météорite, и вам, конечно же, дадут вот поисковики несколько вариантов статей. Можете несколько статей разных прочесть, чтобы вот одну и ту же лексику вам вот стала... она более такая приятная, понятная, да, вот эту одну лексику, когда мы видим, она запоминается, конечно, лучше, а потом, если мы еще и ролики дополнительные посмотрим и так далее, конечно, у нас шансов не запомнить не будет. Все вот эти слова интересные, их нужно всегда еще практиковать, можете потом кому-нибудь как будто бы рассказать вот эту новость, потому что это всегда полезно, все это нужно в актив выводить, да. И думаю, что все, если вопросы будут, обязательно задавайте, сейчас посмотрю. Вроде бы, да, ничего не забыла. Если кто-то у нас... Кстати, подобные темы и новости мы обсуждаем и на разговорных клубах. Сегодня у нас разговорный клуб, там, правда, мест нет, заранее, в общем, записано. У нас есть несколько разговорных клубов, и новости мы обсуждаем там, и статьи, и видео мы там обсуждаем. Это все очень интересно. В понедельник будет до уровня 1, то есть от уровня 1, А2, Б1 у нас есть разговорных клубов несколько, и А2 и Б1 ведет носитель из Парижа, француз. То есть будет интересно. И обязательно, и сами новости смотрите. Вот BFM TV я рекомендую, еще какие-то, потому что с этим нужно, к этому нужно привыкать. Очень быстро все это проходит, и если вот просто так услышать, конечно же, вы будете к этому не готовы. А если одно и то же, потому что если какие-то новостные ленты идут, они повторяются постоянно. Абсолютно постоянно, то есть одно и то же. Иногда вы там с 8 до часа посмотрите, и одна и та же новость будет 4 раза рассказана. C'est intéressant. Bon. Alors, pour aujourd'hui, c'est tout. Je vous souhaite une très, très bonne soirée, bon week-end. On va se voir bientôt, j'espère. Au revoir.